Так уж получилось в ее жизни, что родила она своего первенца, будучи незамужней. Не было в жизни Веры ни большой любви, ни свадьбы с белой фатой. А когда ее с сыном выписывали из роддома, его отец благополучно испарился из их жизни. Он сбежал, не увидев даже собственного сына. В первое время женщине было невыносимо трудно и физически, и морально. Жить приходилось по-всякому. И в комнате общежития, и в коммуналке, и у родственников в маленьком углу за занавеской. С деньгами тоже было очень туго, перебивалось случайными заработками, считая каждую копейку. Но в один прекрасный момент, когда Сашка немного подрос, Вера нашла неплохую работу, и жить стало немного легче. А когда мальчишке исполнилось 3 года, за ней начал ухаживать Виталий. Вера долго думать не стала и дала согласие. Она вышла замуж, как ей казалось, очень удачно. У мужа был свой большой и просторный дом в деревне, доставшийся ему от родителей, где он жил совсем один. Поэтому Вера вошла в этот дом полноправной хозяйкой. К Саше отчим относился очень хорошо и ничуть не смущался, что мальчик теперь живет в его доме. Все изменилось, когда Вера родила еще одного сына, их общего с Виталием. В мальчике отец души не чаял. Это был его первый и довольно поздний ребенок. Вот тогда Виталия как будто подменили. Всю свою любовь и заботу он отдавал родному сыну, маленькому Тёме, а к Сашке стал относиться не просто холодно, а с презрением. За любую шалость или провинность ругал его, а иногда даже наказывал. Стал распускать руки, а Вере запрещал вмешиваться в процесс воспитания. Сашке в последнее время часто доставалось даже ремнем, а Вера смотрела на это все и знала, что возразить нельзя. Пару раз она пыталась защитить сына, закрыв его собой, но получала мощный отпор. Виталий пригрозил ей расправой, и она понимала, что муж сдержит слово. В последнее время он показал ей свое истинное лицо — жестокого и злого человека. С огромным трудом Вера решилась подать на развод. Когда она объявила об этом мужу, он избил ее и пригрозил, что выгонит из дома вместе с ее маленьким выродком, а Тему оставит себе. Да и вообще, если она попытается уйти, то Тему ей больше никогда не увидеть. Вере пришлось смириться. Она обдумывала и крутила в голове разные варианты, как противостоять мужу, но пока ничего не могла придумать. Тем временем Виталию казалось, что главная помеха его семейного счастья — это маленький 5-летний мальчик. Если бы не он, как бы счастливо они жили втроем в большом доме. Саша раздражал его все больше и больше, и он решил любыми путями избавиться от мальчишки. Если бы Вера только знала, что задумал ее муж. Убить мальчика он не мог, поэтому решил отвезти Сашу в лес и оставить там. Обратную дорогу мальчик найти не сможет. Завести подальше за старое болото, чтобы точно дороги не нашел, а там уж голод и лесные звери сделают свое дело. Надо только дождаться удобного случая. И такой случай представился. Вера повезла Тему на осмотр к врачу, а значит, ее не будет до самого вечера. Виталий это знал, потому что автобус в их деревню ходил только 2 раза в день, утром и вечером. У него на осуществление плана был почти целый день. Зная любовь пасынка к природе и всему живому, он предложил мальчику совершить поход в лес, покормить белочек. Глаза Сашки загорелись, конечно же, он был согласен. Оделись, взяли с собой немного провизии, и Виталий повел ребенка в лес через огород, чтобы никто из местных не заметил. Их дом стоял на самом краю деревни, и до леса было недалеко. Местные по тем болотистым местам ходили редко, на это и был расчет Виталия. Они шли вдоль болота уже достаточно долго и вышли на заросшее мхом место. Попробовав мох на прочность, Виталий понял, что именно в этом месте можно идти через болото. Пройдя довольно большое расстояние, они оказались на плотной земле. Впереди был густой лес, в который они и направились. «Привал», — объявил мужчина, и мальчишка устало опустился на землю. Сашка никак не мог понять, куда же подевались все белочки и почему они так долго идут по болоту. После того, как Сашка покушал и выпил горячего чая из термоса, его сморило, и он уснул прямо на мягкой траве. Посмотрев последний раз на спящего ребенка, отчим отправился в обратный путь. Дома он встретил жену и сообщил, что произошло ужасное.
Пока он был занят делами, мальчишка исчез, и он не может его нигде найти. Были подняты все деревенские жители, искали везде, но никто не мог даже подумать, что 5-летний мальчик ушел в лес. Виталий при этом принимал самое активное участие в поисках пасынка. Маленький мальчик проснулся один в густом лесу. Сначала он ничего не понял. Ему казалось, что отчим где-то рядом. Он стал его звать, но тот не отзывался. Потом он долго кричал и плакал, но лес по-прежнему хранил тишину. Сашке стало очень страшно, и он еще глубже забился под дерево, под которым спал до этого. Надвигалась ночь. Свернувшись калачиком, мальчик все-таки уснул. Сквозь сон ему показалось, что мама укрыла его теплым шерстяным одеялом и поцеловала нежно в щечку. Утром, когда Сашка открыл глаза, рядом с собой он увидел большую серую собаку. Вот кто всю ночь его согревал. 5-летний малыш не понимал, что это не собака, а серый лесной хищник. Это была старая волчица. Она уже давно жила одна, отдельно от стаи, и потомства не приносила. Но она хорошо помнила, как пахнут молоком маленькие дети, так же, как этот человеческий детеныш. Мальчик обхватил шею волчицы и сказал: «Собачка, отведи меня домой. Ты же точно знаешь дорогу к моей маме». Он осторожно прижался к ней всем телом, и она потихоньку повела его в сторону деревни. Вера второй день сидела у окна и, не отрываясь, смотрела в одну точку. Она почернела от горя и неизвестности. Сашу так до сих пор и не нашли. Теперь этим занимались правоохранительные органы. Вдруг она увидела, как за огородом показалась огромная серая собака, а рядом с ней мальчик. Вера выскочила во двор и побежала навстречу волчице. Ничего не понимающий Виталий бросился следом за женой. Волчица остановилась в нескольких метрах от Веры. «Мама!» — радостно закричал Саша и кинулся в объятия женщины. А в это самое время волчица и Виталий смотрели в глаза друг другу. Он все понял, и она тоже. В этот самый момент волчица вцепилась в руку мужчины. Он взвыл от страшной боли, но она не хотела его убивать. Если бы хотела, то ее челюсти сомкнулись бы на его горле. На крики сбежались соседи. При всех Виталий признался в своем злодеянии, а потом на суде получил огромный срок. После этого случая старую волчицу стали часто видеть недалеко от деревни. Она приходила к Вере и ее сыновьям. Они подкармливали ее, спасали от голода в благодарность за спасение мальчика. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Поделитесь своими мыслями в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.